Вот моя книга «Приключения клинявчиков». Вот у меня все персонажи. Писала сказки и сама же придумывала персонажей. Участница мультстудии Академия волшебников Центра Келещак Софья готова представить конкурсной комиссии полностью иллюстрированную книгу. В нее по замыслу автора войдут 4 сказки, по которым к финалу Софья намерена подготовить анимационный фильм. Клинявчики – это жители, которые живут под кленом. Если разгрести траву, листья, то можно увидеть крылечко. Я ее создавала в течение года. Ради своей мечты стать мультипликатором Софья начала делать первые шаги. Ее оригинальная задумка, полностью подвижные персонажи, получили достойную оценку членов комиссии. Творческие ребята могут до 12 августа в формате онлайн подать заявку и далее. Те, кто пришли сегодня в офлайне, они получат возможность получить рекомендации по доработке, которые позволят им сделать работу максимально конкурентоспособной. Также в этом году у нас появился конкурс косплея, который будет тоже проходить в городе Альметьевск в рамках финала фестиваля. У ученицы школы номер 4 Ксении опыт участия на фестивале имеется. В прошлом году девушка представила своеобразное прочтение сказки Габдуллы Тукая «Суанаса», за что в финале в Альметьевске удостоилась 3-го места. В этом году намерена рассказать о татарских мифах и легендах. В нем будут включены все рассказы и мифы, легенды родного нашего края. Уже к финальному этапу я планирую нарисовать мультипликационный трейлер к своей истории и представить его уже жюри. Поддержать Ксению пришла ее куратор. Она помогает ей приблизиться к мечте – стать графическим дизайнером. Это герои новые истории, новые сказки. Я так думаю, вообще у Ксюши была идея создать книгу мифов, вот скажем так, в мире мультипликации. И вот сегодня будет предыстория от автора к этой книге. По итогам отборочного тура работы Софьи и Ксении признали лучшими и достойными для участия в финале Всероссийского фестиваля анимационных проектов. Гульнас Хасаншина, Тимур Новиков, Вести Нурлата.